по идее, веселок можно быть. Сколько месяцев? А? Сколько месяцев? Мне посмотреть, как он хоть и это самое, бьет. Ненавижу, как кричать. Не верю. Так, ну вроде все правильно подключено. Все. Каналы. А там уже колокольчик. Магнитола не надо. Ну да, только надо сюда все равно подключить, чтобы ставить. Да, убираю все. Не, надо зажать туда. Готово сделано.
Усилия, знаешь? Да, это Там берем. Собака. По-моему, конечно, мало, блядь, большой бюджет. Я не хочу сделать красиво. Потом бухал себе, чисто как сиденье заднее. И не хочу понимать, что это такое. Не надо, просто понести. За решетку вылезет. У меня тут есть какой-то вибратор такой. Три открываешь, когда его не, у него тоже ребенок, он просто, знаешь, такой на кайфах, он покататься любит. А жены срывается только в машине. Туда все не могут. На 20 наваливает, там уже не имеет. Честно представляешь? Ну это так, один-два раза. Не, он на постоянке.